Let's start again. Всем привет, дорогие друзья, с вами Украинский снег, И сегодня мы будем играть просто в Contra City. Я всегда снимаю какие-то обзоры, что-то делаю. Ну а теперь я решил просто поиграть в Contra City. Так, давайте... Играть будем на заражении. Давайте зайдем на вот эту карту. Так, у нас загружается. И сейчас поиграем. Вот. Вот, я как раз попал, когда все скончилось. Тут некоторые из клана есть, но я тоже склана. Начнем играть. Тут кого-то кикнуть я буду против. Вот, здесь новое людей. Я хотел бы я вот так упасть. Под меня вон тот скинул. Вот надо будет его кикнуть за то, что скидывает. А лучше еще сказать обмен чтобы забанили. Что ж это такое? Вы простите, что я так играю, но меня лагает, когда я снимаю, но... Ну а когда смотрю видео, то не лагает. Вот, мне так лагает, что вы не представляете, как... Вы все сейчас видите очень хорошо, ну а я очень лагаю. Ну вот нас убили. Здесь доно. Ну, идем в следующую Вот что-то мышка зависла. Вот две сумки для патронов. Вот, что же это такое? Так лагает. Вот я все-таки... И убиваю. Вот, еще вы нас не стенны. Вот. вот, один остался. Здесь что-то неинтересно играть. Наступный бой я сниму, как я играю на командном бою. Я всегда снимаю с музыкой, потому что у меня очень плохой голос. голос. Я даже некогда не умею говорить буквы. Классик. Надо его убить. Не буду к нему подходить. И то что убивать. Но это вот так вот убега. О, он начал разбить. Вот надо. Убегать. у меня хпшек. ну что как-то убить этого Ре... ну а, заразил меня ну я не виден потому что у меня реально так лагает на всю катушку так что я не знаю даже может мне по -по что-то настройках покопаться вот я один остался ну уже убьет меня а не вот так, вот так. Скобры. Или буран. <laughs> вот следующий раунд. Вот у нас порядок. Убью, вот, так. вот он начал орудовать. Он наверное сюда сейчас идет, так что я убегаю. Ну сейчас этот раунд пройдет и я на этом закончу потому что я снимаю через бандикам и у меня снимает 10 минут так что я не знаю сколько я уже снял так что дорогие друзья я на этом с вами закончу ну а с вами был я украинский мясник и сегодня фу уже как бы начинаю с вами сегодня на этом я закончу всем бай бай